Здравствуйте, уважаемые подписчики! Мы после довольно длительного перерыва снова в YouTube. Керамические и газовые горелки Melifier, производимые в Голландии, можно приобрести у нашего московского представителя. Сейчас вы видите одну из наших моделей, горелку B1120, во время испытаний. Мы всегда испытываем каждый продукт перед отправкой к заказчику. Размер этой горелки 1120 мм на 182 мм, и она с дистанционным управлением. В предыдущих видео вы уже видели наши горелки с керамическими дровами и в действии. А сейчас мы показываем вам наш продукт в процессе испытаний и комплектации. Тут вы можете видеть отдельные детали: устройство дистанционного управления, пилотную горелку, соединительные патрубки. Эта модель состоит из 3 частей. А вот и отдельные части этой керамической горелки для газового камина. Видео снято на фабрике Melifier в провинции Северная Голландия в сборочном цехе. Блок дистанционного управления горелкой устанавливается вне топки камина. А вот так выглядит пульт дистанционного управления. С помощью пульта можно включить и выключить газовую горелку, можно сделать пламя выше или меньше. С помощью этих контактных данных вы можете позвонить нам прямо в Амстердам. Подписывайтесь на наш канал и ждем ваших комментариев, вопросов и отзывов. Спасибо, что были с нами. Всего хорошего. До следующей встречи на YouTube.